Генетическая эпидемия предотвращена. Ого, Рик! Должен признать, у тебя в кустах был большой рояль. То есть, я правда думал, что здесь все накроется медным тазом, но ты сделал это. У тебя нашлось это безумное решение, в принципе, как и всегда. Ура! Нам очень повезло. Да ладно, Морти, удача тут совсем ни при чем. Я крутой, вот что главное. Ну так что, Морти, подашь мне отвертку, чтобы я закончил свой ионный дефибриллятор? Конечно, Рик. Держи отвертку. Хорошо, Морти, спасибо большое. Делаем один поворот, делаем второй поворот и... Отлично, Морти, мы на месте. О, господи, Рик, это мы? Мы мертвы! Что происходит, Рик? Меня трясет! Успокойся, Морти! Посмотри на меня! Успокойся, Нет, Морти! я этого не вынесу! Успокойся, Морти! Это не может быть правдой! Успокойся! Это все неправда! Морти, тебе я надо этого не успокоиться! вынесу! Морти, послушай меня, Морти! Заткнись и слушай меня! Нормально, все нормально. Существует бесконечное множество реальностей, Морти. И только в паре десятков из них мне удалось вернуть все на свои места. Мне просто надо было найти реальность, где мы оба погибли примерно в это время. Теперь мы можем заменить наших мертвых двойников в этой реальности, и все будет в порядке. Никто ее ёкнуть не успеет, Морти. А теперь помоги мне с трупами. Это безумие! Слушай, Морти, я возьму себя, ты возьмешь себя, ладно? Мне кажется, это справедливо. Ну, то есть будет честно так разделить обязанности. А что будет с реальностью, с которой мы свалили? А что будет с реальностью, где Гитлер вылечил рак, Морти? Ответ: не думай об этом. Все равно мы не сможем делать так каждую неделю. У нас еще 3 или 4 раза, и это максимум. А теперь бери свой труп и пошли. Поспешишь, людей насмешишь. И я не думаю, что учел одну деталь, но совершенно очевидно, что если бы я не лажал так много, то мы могли бы стать этими парнями, так что опять-таки всегда пожалуйста.